коллапс. Я с пятерки с М5 с трассы съезжал. Я, короче, еле съехал. Там сугробы просто. Я вообще офигел. Вот МКАД, едем по МКАДу. Но это еще очищено, я сейчас еду. А до, допустим, там, когда только въехали. Когда въехал на МКАД, это получается до свертки на Ярославль. Там просто непонятно, где ехать, короче. Все едут там. Ой. Короче, коллапс в Москве. Снегу навалило. Ловим контент. Короче, встать негде в Москве. Все забито. Вообще просто беда. Коллапс просто. Вот платка. Он мужик что-то исполняет там. Он уминает все место. Блять, нам тоже надо что-то делать, короче. Сейчас. Хорошо, что на седло нагрузили много. Так бы все, сейчас жопа. Утро доброе. Все буксуют, все стоят. Платка не чищена. Ничего не чищено, короче, все завалено. Что-то беда. Будем пробовать вылезать. Что, идет что-то? По-любому что-то спросить. Проехал, короче, я Тверь. Вы смотрите. Вот. Снег кругом. Красиво, волшебно. Так, нам сейчас на платку. И все. Едем до Питера, прибытие. Так, на навигаторе. В 9 вечера я буду в Питере уже. Сейчас время. Так, сколько у нас время? Так, пол-третьего. Ну, плюс-минус, да, где-то пол-десятого должны приехать. Навигатор, конечно, немножко преувеличил. Все, едем. Побрились, помылись, надушились. Уф. Так. Врываемся на платку. Заезжаем, где транспондеры. Зелененькая. Где же, нету. Вот, принимай. Ну, давай, мозги не делай. Ну. О, транспондер принят. Ну все, врываемся на платку. Все, погнали. Check it out now, the Funk Soul Brother, right about now, the Funk Soul Brother, check it out now, right about now, the Funk Soul Brother. Ну чё, послушаем музыку? Музыкальная полоса в сторону Питера. Слушаем. В саду ягодка малинка играла. В репертуар от дорожки вам. Что-то тихо. Тут шумка, видно, хорошая, плохо слышно. Ну так, вроде слышно на видео. Ой, что не придумают только. Так. Поздравляем, мы в Питере. Все. Тут снега нету. Все отлично. Квантовый мост. Родственникам из Рыбацкого привет. К сожалению, я к вам не попаду.
Максим, дом какой-то, что-то, да. Мост, видать? Видать. Красоте. Снега нет, напоминаю, вообще класс. Нахожусь я в Шушарах. Заехали, короче, в сервис. Утечка воздуха небольшая на прицепе, надо устранять. Сейчас, короче, ребята сделают. И поедем дальше. Сейчас посмотрят, может, что еще найдут. И все. Что-то открывает капот, пойду посмотрю. Не понравилось, может, ему что, добавка какая. Вчера в сервисе, короче, делали, добавляли все там туда-сюда, утечку антифриза смотрели, нашли. Вот, вроде как, ну, вроде думаем, что это эта причина. Патрубок там был. Больше других причин не нашли, уровня масла не увеличивается, значит, слава богу, не в поддон он ходит. Сейчас, короче, еду обратно туда, потому что там стоять нельзя было, там кругом знаки, короче, на регламентную эту, на парковку уезжал. Вот. Так что едем обратно. Питерских утренних пробках. Тут рядышком. Так что сейчас доедем, там электрик посмотрит по сцеплению. То если сцепление что-то не так, потом оно развалится, если там, это, конечно, очень печально будет. Ремонт очень задержится на дольше. Тут сейчас, мне кажется, посмотрят, отрегулируют быстренько. Поедем дальше работать. Как-то вот такие вот пироги, короче, происходят. Так что чё? О, утро кофе попили. Потихонечку едем. Сейчас вот там вот светофор. До него осталось тут ехать-то сколько? 6 километров. С парковки на разворот, с разворота до сервиса. Сейчас доедем. Сервис как раз начинает только с 9. Пораньше подъедем, встанем на парковку. И все. Они должны принять самых первых нас. Ну, я объяснил ситуацию, что вообще там происходит. Они сказали, что надо смотреть ПГУ и по компьютеру надо смотреть сцепление. Что-то там как-то настраивается через компьютер. Поглядим. Все, до следующего включения. Так, выехали с сервиса, быстренько нам все сделали. Ловите контенты. Тут всегда, короче, я не знаю, 3 машины. Ох. Чё они тут, я не знаю, все. Нюхачи называют их. Нюхают все, нюхают друг дружки. Потом лупятся тут. Так, чё, мы едем. Короче, на Петербург. И с севера Петербурга едем на Валищево. В час 20 у нас погрузка. Время 10. Успеваем, короче.
Короче, едем потихоньку. Вот. Подобрал себе, короче, сериал уже на платку. Как раз идет 5 с чем-то часов. Я уже посмотрел час. И будем наслаждаться. Там Сталлоне играет типа гангстера, типа сидел там 25 лет за что-то. Прикольный такой, посмотреть можно. Ну, на один раз, мне кажется, потому что начало такое, как бы, на один разок. Все равно. Снега так и нет, короче, в Питере. Вот где северная столица. Вот тоже у меня вопрос есть вот к автолюбителям. Вот насколько нужно быть глупым? Вот полос куча. В Москве 5, на КАДе 4. Грузовикам нельзя дальше второй полосы. Дальше штраф. Эти же клоуны лезут во второй ряд и еле едут. Ну вам можно, ну в правый уйди, ну чтоб тебя обогнать. Нет. Вот будут ехать все во втором, и справа какой-нибудь чайник тоже будет ехать. Вот он едет, к примеру, да, вот спереди. Я за ним сколько уже еду? Ну не можешь ты, не хватает у тебя сил в машине. Ну пододвинься. Я справа тоже обогнать не могу, потому что там еще один такой же едет. Вот как? Ну вот пример, вот это Mazda и вот этот Citroen. Ну ограничение, блядь, 110. Едем, я еду быстрее их. 78 еду. Где логика, скажите мне? Логика где? Просто это невозможно. Я уже и моргал им, и все, они нет. Вот смотри, надо посмотреть. Что ж там случилось? Надо посмотреть. Дура, собака, сутула. Езжай давай быстрее. Мой шкура. Вот, и лезь туда, дальше. И шкуру 3 там. Дай обогнать себя. Все, покидаю, короче, северную столицу. Сейчас на платку и до Москвы. Поедем, покатим. Как-то так. Одни аварии, что-то. Время 6. Все с работы едут, видно. Такой плотный трафик. Ой, проезжаем Квантовый мост опять. Едем. Добрались, значит, мы там в Москву, на Валищево. Загрузились на Челябинск. Поедем, посмотрим Урал, что как стоит у нас. Так что... Так, по времени сколько у меня? Загрузились. Время. 5 часов утра, короче. Выезжаем на Челябинск. Сегодня число 12. Надо 14-го 5 вечера быть в Челябинске, короче. Поехали потихонечку. Вон, пацаны, дамочка ходит 1700. Зонтиком, все как надо. Юбка красная, колокотки. Круто поверните направо, а затем поверните направо. Смотрит лицо, подходила жопа. Перед Нижним, короче, какая-то пробка. Снег идет, слякоть. Снег не видно,
Камера не передает так. Возможно, наверное, опять кто-нибудь размедузился там. Я думаю, 100% это так. По соплям этим. Так что едем на Челябинск. Самое интересное, мне кажется, будет, когда мы подъедем к Уралу. Вот там будет беда. Как я и думал, вот результат. Авария. По-другому не скажешь. Как он на встречке оказался, что-то не пойму. Предупреждение металлическое. Он на встречке. Я говорю, снег идет, сопли эти, ну не, ну как сопли, снег, песок, теперь поймешь. Сканя вот так вот. Мне кажется, он отбойник профигачил. Как его так развернуло? Нет, не знаю, не пойму. Перепрыгнул, что ли, через отбойник? Я еще не понимаю. Ой-ой-ой, вот еще один груз. Поймать. Как на встречке оказался? Короче, ничего не понятно, очень интересно. Как развернула ту, я так и не понял. Как ее развернула Сканию, я не понял. Вообще непонятно. Как она на встречке оказалась, вообще мистика. На объезде Нижнего Новгорода опять авария какая-то. Ничего не понятно. Колесо меняет. Врезался, аж кабина улетела. Это поворот. Я его сложил. О, жесть, короче. Надо аккуратнее зимой ездить. Быть внимательным, начеку. Да, ну так сложится аж кабина, что улетела через экран. Это, конечно, серьезно. Заезжал в Бродягу. Шашлычка поел. Думаю, одним стаканом не отделаюсь. Ой, одним куском я не отделаюсь. Надо, думаю, больше брать. Взял 2. Я не знаю, где они это мясо берут. Я вам фотку сброшу сейчас. Это просто объедение. Так, дать. Просто я оторваться не мог. Теплый, горячий, мягкий, просто сочный. С собой не надо брать, надо кушать там. Просто. Так, заехали в Чувашскую республику. Вся трякасы, что у нас курлы-мурлы. Вся тряфи, вся тропу. О, вот это поворот. Что это? Вот он. Вот это они прижались друг к дружке. Мать Божья. Полюбили друг друга. Ну ладно, бывает. Прям с палками стоят сопровождение. Серьезные. А я думаю, кто там машет мне? Что за дурак машет? Он, может, меня остановил. Пошел нафиг. Палку пусть включают, освещение на палку. Проезжаем Уфу. Снимать было неудобно до этого. Много аварий. Просто гололедица.
от Казани до набережных Челнов. Двигаемся к Южному Уралу. У вас время 3:40 утра, у меня уже здесь 5:40. Пока все по зеленой. Все, едем. Вечер по стеклу размазан, на десерт дают стриптиз, раздевается. Вот Южный Урал. И посмотрите. Вот такие вот места тут есть. И спуск сейчас 5%. Вот это вот вообще жопа. Ремонтируют весь год они тут. Ой-ой. Вот так вот. Вот такие вот спуски. Тормозить двигателем нельзя, потому что может сложить. Вот и думаете, как тут. А если долго жать на тормоза, можно, короче, спалить их все. Так вот. Вот все, пошли на спуск. Спускаемся к Симу. Просто красивый город. Посмотрите. Блин, плохо видно на камеру все равно, который раз уже я пробую. Ладно, сейчас, короче, посмотрю место. Если можно встать, я постараюсь заснять. С этого, там, с этой смотровой. Ничего не сделаешь ради зрителей. Это вот город, он там внизу. И поселок. Очень холода. О, вообще не видать ничего. Маршрут перестроен. Мчусь, короче, с Челябинска уже я съездил, выгрузился, 2 выгрузки, загрузился цинком на Москву. Едем с Челябинска, за Челябинском, наши вот умеют дорогу испортить. Подглядели у америкосов бетонки-то эти, меня едешь как на коне, трясет всего. И опять через жопу все сделали. Жесть вообще, как будто вот машина дергается вся, углы такие. Такие вот пироги. Так, что у нас с погодой? Что-то холодно сегодня. Прям жесть. Сколько по погоде-то? Минус 15. Урал решил пройти сегодня, вечером, у меня время сколько? 7. Прибытие должно быть ориентировочно на стоянку 12. Выехали 5, 4:20 точнее загрузки. Думаю, надо попробовать пройти вечером потихоньку. И потом в Сергеевском, как всегда, остановиться на нормальной стоянке. Так, Урал прошли. Это слава богу.
Ночью не рекомендую, кто ни разу на нем не был, не рекомендую проходить. А сейчас вот спустились вниз. В Уфе. До Уфы осталось 60, погода просто завернула. Просто метели все. Короче, надо делать инцидент и вставать на парковку. Все просто метет. Ебать, ты чё, клоун ебучий, блядь, тварь. Видели, да? Такие клоуны, блядь. Есть дюки, блядь. Снесло дебила, видно. Ой, блядь, не клоуны, короче. Так, окружная города Уфы. Ну а мы заходим. Я захожу на любимую свою стоянку, трактир Сергеевский. Ой, лишь бы там было место. Да. Посмотрим. Метет метель. Что-то все забито, что ли? Надо попросить, надо поспросить, что там Поверните направо. происходит. Направо. Поворачивай. Нет. Почему-то никто не заехал туда. Валдберес, ты как? Вы приехали. Сеанс окончен. Спасибо, что... М7 в сторону Казани. На ровном месте. Короче, просто в жопу поцеловали друг друга. Гололед, ветер, кабину шатает, машину шатает, все. Ой, печаль, беда, ветра тут, конечно, знатные. Так что вот такие тут пироги. Да вот из-за чего была пробка-то. Короче, размотались тут. Вообще лихо. Я говорю, на ровном месте. Все гонки у них. Шуточки. Вода. Все. Не знаю, вообще живой там кто нет. Вообще без. Ну, не видно тел. Так, короче. Хотя хер его знает. И народу-то нету что-то. Короче, такая шляпа. Покидаю чудные сятря-кассы. Набуксовался с парковки. Просто танцы со звездами были. Ну ничего. Потихоньку все вместе, друг дружке помогли, выехали. Снегопад валит. Просто у нас, как и не везде, никто не знал, что зима. Вот. Хорошо, что груженый хоть, да. Ладно, выбрались. Направляемся в сторону Москвы. Короче, Малоярославец, какой-то город. Выгрузка там. До места 700 километров. Выгрузка только завтра. Едем потихоньку, не спеша. Так что особо не выезжаемся. Короче, остановился в Бродяге. Тут, как всегда, очередь бешеная. Позвонил, заказал один кусочек. Сейчас поедим. Голодный желудок, ехать смысла нет. Дальше там хер припаркуешься, где 100% снег валит. Вот он, такая избушка маленькая. Фокусируйся. Короче, поедим и поедем дальше. Так что так. Че, поел? Не стал ничего фоткать, короче. Народу до хера, как дурак, скажут, фоткает. Че я с утра кашу съел?
2 яйца. Херня, короче, для мужика, что на мясо, блядь. Вот слопал мясо. Сейчас пойдем. Поедем, точнее. Взял душес. Поехали дальше. Покорять снежные завалы Московской области и Нижегородской. Заезжаю во Владимирскую область. Нас встречает просто дикий снегопад. Тоже аварии, гляжу, на крыше лежат люди. Нормально. Как-то так. До выгрузки 500. Завтра только выгрузка. Так что не спешим. Потихоньку едем. Просто не видать ничего там. Короче, приехал на Валищево. Разгрузка в Малоярославце. Отсюда ехать, короче, час с чем-то. Ну, рядышком. Парковок нет. Рекламных там. Решил тут, короче, встать. На базе своей. Буду здесь, короче, стоять. Ну, естественно, спать завтра в 9, только выгрузка. Время. 12:30 ночи. Короче, валяло, буду делать конкретно сейчас. Высплюсь, потом поеду. Так, заезжаем в город Малоярославец. Так, выгрузка боковая вроде. Сейчас посмотрим. Прибыли раньше. Время 3. Выгрузка в 9. Пораньше, пока документы, пока расшторюсь, пока чего. Нормально. Короче, вот такой завод во весь поселок. Короче, что только нету. Здоровый, короче. Но разрушенный большая часть. Ладно, едем. Все, короче, выгрузили за 37 минут. Да, не стриженный, что-то весь какой-то. Ладно, вот. Короче, ожидаем следующую заявку. Наверное, думаю, на Питер, скорее всего. Сейчас пьем чай с печенками, с домашним вареньем. Ждем заявочку на Питер. Нам нужно в Питер попасть. Просто нужно срочно. Посмотрим. Я как раз успел проскочить Урал. Сейчас приходят всякие молнии, оповещения. Это такие. Там, короче, авария. Бьются машины просто писец. Там, короче, вообще гололед, снегопад. Я успел вовремя вообще оттуда свалить. Слава богу. Так, разгрузились туда-сюда. Вот, едем обратно на свою базу на Валищево. Ожидаем загрузку на Санкт-Петербург. Вот. Едем аккуратно, пустые, потому что надеяться на то, что асфальт, ну, я бы не стал. Пустого крутанет так, что машину не поймать будет. Так что едем потихоньку, 75. Все.